Это средство способно устранить даже самый сильный кашель или застарелый бронхит, не поддающийся лечению современной медицины. Для приготовления яичной микстуры возьмите стакан молока и прокипятите его в большой емкости. Как только молоко закипит, добавьте по столовой ложке сливочного масла и меда. Через время добавьте хорошо взбитый яичный желток и совсем чуть-чуть соды, примерно четверть чайной ложки. Старайтесь перемешивать желток с молоком интенсивно, иначе он у вас сварится. А этого не должно произойти. Принимают питье теплым, желательно на ночь, чтобы организм мог принять и переработать целебную смесь. Ставь лайк, если было познавательно. Очень много рецептов народной медицины и важной информации для вашего здоровья вы найдете в нашем телеграм-канале. Ссылка в шапке профиля.